Это Красногоровская больница после сегодняшнего стрела. Сто процентов это было градина. По крайней мере одна точно. Якщо казати по адмінбудівлям, то попадання у нас в лікарню центрального району, попадання у другу школу, біля якої ми знаходимося, біля семи будинків серед цивільного населення троє постраждали. Це поки офіційні дані. Дані будуть доохочені. Радино.

Слёжа, бери его. оттуда выносить сейчас. Сейчас там откроем вход. Давай туда, под стенку Да, вот так вот самое Сегодня с утра воины ДНР, славные эти ублюдки, пытались попасть по, наверное, базам военных, но попали в школу, где, как видим, разрушили практически все. Теперь хорошо, что уже последние звонки прошли. Теперь помогаем местному населению, учителям восстанавливать силами бойцов, силами ЗСУ, полка АЗОВ так как понимаем, что 1 сентября на следующий год сюда заезжать детям, обратно учиться, несмотря на войну. Поэтому будем помогать, будем работать. Ну, вот такие вот у нас оппоненты. � m a r r i a